ребят, с вами Golden Fish, и сегодня мы пришли на озеро ловить ротана. Мы пока тут тестили и споймали вот такого ротанчика, ротанчика споймали. Сейчас будем пытаться что-то словить. Мы ловим на парыша, вот с обычного опарыша. Будем продолжать. Да, вот сюда его. Так. Я стал на крючок. Мы перецепим. Споймали мы его вот здесь, вот возле мостика. Мы нацепляем, получается, опарыша по 2 штучки. Опарыши мы купили вчера, так что они еще свеженькие. Так, сейчас у меня тут... И вот кидаем, например, вот посерединке. Кидаем посерединке и опускаем на самое дно. И просто начинаем так вот маленькие подергивания. И может какой-нибудь ротанчик подойдет. Просто ждем. Надеюсь. Давай пауза. Давай, потом склею. Подошел маленький особо ротана. Сейчас он атакует грузила. Но он не атакует этот. Опарыш. Вот, все, взял опарыша. Почувствовал крючок. Все, он взял. Сейчас ждем чуть-чуть, чтобы он заглотил. Теперь достаем. Вот так вот поймали ротанчика еще одного. Побольше, чем прошлый. Ну, да, вроде бы. Сейчас просто посмотрим. Блин, надо Да, побольше. Не в один раз, кстати. Да. Ну, вот такого вот ротанчика хорошего. Вы простите, конечно, но у него здесь какая большая. Извините за то, что... Смотрите, вот, на хвост больше. Все, пошлите туда опять нас цеплять, потому что все сразу. А, я себе крючком проткнул палец. Не, ну хорошего такого понять, да? И опять же на том же месте попробуем поделать. Может опять кто-нибудь и подойдет. Надо подойти туда к карашке. Что обычно оттуда ротаны выходят. Вот сюда вот. Мы вот тут вот будем вот. И ждать, пока у нас что-то клюнет. Так, смотрим. Оттуда вот из тех вот там есть такие заросли. Попробуем там вот. Может там кто-нибудь в норке то и сидит. Главное чуть-чуть подергать, потому что я что-то сейчас очень сильно раздергался. Немножко под придевачку. Сейчас пробуем перекинуть фантик туда вон. Сейчас бы еще солнце выжило, было бы вообще хорошо. Мы сейчас создаем видео, когда подойдет ротанчик, мы включимся. Ребят, мы, короче, сейчас перейдем в другое место и придем через немножко попозже сюда, чтобы ротан сюда еще подошел. У нас получилось за эти, наверное, минут 10 вот таких хороших 2 ротанчика. Все, пошли с нами. Мы уже пришли на место. И, короче, мы сейчас пытаемся здесь что-то поймать. Там вон утки плавают. Не сильно приятно, когда ты вот кидаешь, они могут приплыть. Тут очень сильно вода поднялась. Мы раньше не стояли. Надо как-то... Смотри, как хвостик зацепила. Нехило так зацепило. Ты сейчас знаешь? Я да. Смотрите, как хвостик затопило, а раньше там было еще очень много места, чтобы сидеть. Были более длинные ножки у мостика. А сейчас с лета уже
сильно затопило. Ну, надеемся, то, что летом вода немножечко спадет. Наверное, вот сейчас чуть-чуть посидим, пойдем опять на то место. Потому что там, я вижу, как нормально. А здесь мы еще ничего не поймали. Да, там вон тоже там мостик есть, и мы там попробуем. Там, мы же были вот раз, вот это место сидим сейчас. Пробуем. Там на мостике, там еще одно Там место. еще есть мостик. И там еще подальше, на втором озере. Там мы ловили, там ничего не было. Тоже. Ладно, сейчас мы отключимся, пойдем на то место и вернемся. Опять пришли на вот это место и попробуем сейчас опять что-то поймать. Мы не уверены, что может кто-то что-то споймает. И может это будут две рыбки, которые мы споймаем за видео. Мы обратно включим камеру, когда уже будет клювать. Вот. Все, ребята, нам поплыл еще один ротанчик. Вон он возле прям елозит. Ну, короче, ждем, пока он упадет. Он ушел? Нет, он вон вроде терялся, а вроде бы и нет. Да, вот он. Давай, напади. Он ушел? Нет, он рядом, я его видел. Давай, может, как-то поиграемся с ним. Ну, давай, поиграй. Надеюсь, то что-то... А, вон еще один вышел. Есть? Вот там вот. Да, вон я вижу. Еще будет драка. Давайте вот этому сначала дадим. Да, вот нападает. Забоялся, напал на этого. Погрузил. Два целых. Давай, ну напади. Вон они по очереди, походу, нападают. Давай, нападите. Давайте вот так поднимемся. Короче, мы только что вытащили, у нас память закончилась, мы по-быстрому стрелять, мы вытащили вот такого вот ротанчика. Мы сейчас еще раз по-быстрому его перезаряжаем, потому что у нас там еще один вроде должен ходить. Вроде бы он еще есть. Солнце сейчас посветит, я... Кровь сейчас. Кровь? Это не показывает. Или ты это запиксел? Ну нормально, такие два подошли. Ну. Я готов. Да. Я безродился, ребят. Давай посмотри. Видишь возле кустиков? Он должен сейчас выйти на новенькую такую приманочку. Да, вот. Вот он, я его Ой, вижу. прям на свеженький нападает. Ты что ж ты нападаешь на эти гребаные крусицы? Ты напади ты на приманку. Да. Нет, не уходи, братишка, не уходи. На приманка, давай на приманку. Блин. Если он сейчас опять нагрузится, я уберу грузильца. Давай. Он смотрит на грузильца. А мы так... Он еще стоит? Вроде Да, бы. вон. Сейчас посмотрим, как ты будешь долбить по воздуху. Так, братишка, смотри. Вот еще один. Вот опять они. Давай, вот. Что, есть? Да, вон он там. Так не надо его как-то туда выманить. Блин, вообще 20 кило. Наверное, судья. Вот, взял. Держи. Ой, так. Держи. И выплюнул. Взял. Все, опять взял. Ё, как же это напряженно. Надо, чтобы он его сейчас не выплюнул и заглотнул пол. Опа! Так, ладно. Они вроде остаются на одном месте, когда их поймали. Так, сейчас может опять клюнуть. Все, но там такая рыба, то что если даже она сорвется, она может. Нам главное поиграть, чтобы он заметил приманку. Вот, да, все, он опять напал. Все, опять взял. Ну, там ты есть. Сейчас ждем, пока он так загрязнет лучше. И берем его. Хорошенький еще один. Вот такой еще один ротанчик у нас. Мне нравится эта рыбалка, потому что ты практически никогда не вернешься без добычи. Ну или хотя бы без какого-то малька. Ну, мальки мы отпускаем. Ротанчика уже есть. Хороший, да. Угу. Вот уже весна и нормально клюет, не то что зимой. Зимой мы один Зимой раз... мы вообще ничего не смотрели. Ну, даже и поклевок не было никаких. Да. Нет, там была одна, конечно. Тебя вот. И ртанчика или окуня. Мы тогда ловили на другом озере. Да. Все, я опять подготовился, можно пробовать еще чуть-чуть. Да? Да. Я разыгрался.
Ребята, если видео резко оборвется, значит, у нас кончилась память и будет столько, сколько выльется. Чуть-чуть опять играемся, может, ротанчик опять подойдет. Да. 4 цена на одном месте. Опа. Нашел? Да, вот. Взял. Заглотила. Ждем чуть-чуть вообще. Пару секунд буквально. О, хороший. Ой, блин, вот сейчас клюет и клюет только. Это хорошо. Ну. Контакт где видел. Вот такой сегодня ротанчик. Вот на свеженького опарыша прям просто берет. Ну, какая. А он туда заглотил, кстати. Так, Нормально. не конкретно. Ну, нормально. Самый большой вот. Да, Вот он. он самый хорошенький такой. Да. Но слушай, как опарыши они всегда клюют. Мгм. Мы один раз. Там больше нет ротанчика еще. Не вглядываешь? Да, выменится. На свежего Все, выменится. так, еще раз закидываем. Хорош. Ребят, мне кажется, еще кто-то подумал, что это пацаном просто сюда ртна запустили. И что, еще ты как-то ему не даем Мы выпить. сюда еще в прошлом году пришли, и нам... Мы пока тут ловили, Наш здесь малек проплывал. И про это озеро мы только узнали, что здесь есть рыба, нам сказал знакомый. Идем, может, еще кто выйдет. Так. Сейчас заграемся чуть-чуть. Так что не подумайте, то, что мы вот возле этого берега только выпустили. Где-нибудь на другом озере словили и сюда выпустили. Так, смотрим. Может, сейчас еще кто-то выйдет. Сейчас туда подбросим. Так, поиграемся чуть-чуть. Но он видит опарыша, и он выходит. Кстати, вот отсюда вышел один. Можно еще там попробовать. Хоть отсюда Попробуй. С камышей выходит. Вот отсюда вот так поиграемся. Так, поиграемся. Может и выйдет. Я рука одна замерзла, в которой я в воде была. Еще поиграемся. Еще тут, может, минут 20 поснимаем и уйдем уже. Мне кажется, уже то, что мы споймали 4 ротанчика, это уже неплохо. Может быть, еще 2 или Может, одного словим. Вот мне не нравится, когда вот солнце уходит. Не видно ничего. Да. Ну, немножко видно. Так ничего особо не видно. Так, смотрим. Сейчас, если что-то еще споймаем, будет хорошо. Если нет, тогда лучше ладно. Уже 4 споймали. Сколько мы раз это уже говорим. Видео будет выходить, может, в очередность один день. Старого сколько? Сейчас скоро начнется. Сейчас у нас еще каникулы продлили на карантин. Сейчас еще ладно. А уже когда придется придется, может, либо до лета ждать, и мы будем опять снимать, либо будем где-нибудь выпускать так на выходных. Или просто можно на часик выйти, так порыбачить, поснимать. Все равно мы гуляем, можно сходить на рыбалку. Да? Ага. Давайте сейчас еще снимать. Так. Вот обычно откуда-то вот либо из камышей, либо из-под где-то. Всем пока, с вами был Golden Fish. И сейчас мы еще одного такого ротанчика выпустили. У нас опять память кончилась. Такого еще одного ротанчика. И всего у нас получилось 6 ротанчиков. Вот это самый большой, вот так вот. Мы их словили где-то за час. Но у вас это Даже будет, меньше. наверное, где-то 5 или 10 минут. Может и больше, а может и Все, меньше. вот такие у нас ротанчики. Сейчас мы, наверное, еще, может, половим. Если что, я, может, как-нибудь фотку прилеплю, если мы что-то еще словим. Всем пока, с вами был Golden Fish. И, получается, мы будем выпускать ролики, не знаю, когда получится. Всем пока.